Всем привет! С вами снова Анна Алексеева, и я рада вас приветствовать на очередном уроке курса «Развитие малыша от А до Я». И мы с вами на втором модуле «Развитие эмоционального интеллекта», и мы его продолжаем. Итак, сегодня мы поговорим о том, какова же природа негативных эмоций вашего ребенка, и также о том, какую роль несут родители в развитии эмоционального интеллекта своего малыша. Поехали! Как мы поняли из предыдущего урока, эмоциональная сфера, эмоциональный интеллект у ребенка до 3 лет не развиты вообще. То есть ребенок живет по принципу, что хочу, то и ворочу, у него нет вообще никакой способности к саморегуляции, и это совершенно нормально, потому что еще не сформировались те отделы головного мозга, которые отвечают за эти функции саморегуляции, самоконтроля, и поэтому дети ведут себя таким образом, и как следствие мы получаем вот эту бурю негативных эмоций, просто безумную порой бывает агрессию или очень сильное и страшное горевание по поводу несчастной сломанной игрушки, как будто бы это все, это последняя игрушка на планете. Именно в этом возрасте эмоции берут верх над ребенком, потому что еще не сформирована способность ими управлять, поэтому именно в этом возрасте так важно обучать ребенка работать со своими эмоциями и обучать его справляться с ними правильно. Эмоции – это очень сильная энергия, и поэтому запихнуть ее назад, просто насильно ее пытаться спрятать, будет не то что не полезно, но очень вредно для ребенка. Именно поэтому, когда родители пытаются блокировать эмоции ребенка, потом у него начинаются головные боли, даже нервные тики, заикание, порой высыпания какие-то на теле. Это все выявляется психосоматически. Именно как раз потому, что родители пытаются спрятать эмоции ребенка, не дают им правильно выразить свои эмоции аккуратно и экологично. Так как же возникают негативные эмоции? Негативные эмоции возникают из состояния фрустрации. То есть ребенок очень сильно хочет изменить то состояние внешнее, которое его в корне не устраивает. То есть у него сломалась игрушка, и он пытается что-то сделать с этим, как-то справиться с этой ситуацией так, чтобы эта игрушка снова стала целой. Как он это делает? Он не знает, как реализовать это желание свое, как можно ее починить, и поэтому он выражает свое негодование, свою неспособность справиться с этой ситуацией в виде криков, истерик, слез, капризов, злости, он там бросает, швыряет эту игрушку. Именно таким образом, потому что он не знает, как это сделать можно по-другому. Но еще хуже становится, если эти эмоции не реализуются. Если он вообще не выплескивает эмоций своих, то в этом случае они вообще переходят в агрессию, в страхи, боли и прочее. И важно понимать, что родители могут уменьшить эти негативные эмоции. То есть они могут заранее сделать профилактику и определенным способом снизить вот этот уровень негативных эмоций у детей. За счет чего? За счет простых действий, о которых я расскажу вам в этом уроке. Очень часто наши дети переживают большее количество негативных эмоций именно за счет того, что у них, например, есть непоследовательные взрослые, которые сегодня разрешают одно, завтра разрешает другое, запрещает одно, потом снова его разрешает. То есть взрослый, которого не понять. То есть сегодня конфетку можно, завтра ее почему-то нельзя, почему непонятно. И в этом плане нам, как родителям, надо учиться обязательно выставлять границы и выставлять их четко, конкретно, правильно. Кроме того, на эмоции сильно влияет режим ребенка. То есть то, как выстроили режим. Если ребенок недостаточно выспался, или слишком много спал сегодня, или у него вообще всегда хаотичное расписание, и в этом дне он спал 12 часов, а в этом дне он поспал всего 6 часов, и тогда, конечно, у вашего ребенка будут постоянно скакать эмоции на разном уровне, потому что он просто не в режиме. То есть ребенку обязательно надо устанавливать режим дня, режим сна, отдыха, режим питания, режим игры. То есть время, когда он всегда спит, время, когда он всегда плюс-минус 30 минут кушает, время и для игры тоже всегда должно быть одно и то же изо дня в день. Кроме того, у ребенка может быть просто эмоциональный или информационный перегруз. То есть, например, вы его слишком много ему позволяете каких-то игрушек, мультиков,
или каких-то других просмотров, там, всего чего угодно. Даже перегруз в плане чтения книг может случиться, но это, конечно, в возрасте более позднем, где вы просто перегрузили своего ребенка разной информацией, поэтому он не справляется дальше с эмоциями, его мозг просто очень сильно устал от этого всего. Ну и также на эмоциональное состояние ребенка может влиять его физическое состояние, то есть он может оказаться быть голоден или, может быть, он болеет, и это тоже крайне важно наблюдать за своим ребенком, что сейчас его беспокоит, какие сейчас есть проблемы, и в соответствии с этим уже действовать. Также на эмоциональное состояние ребенка влияет уровень его самооценки. То есть, если вы закладываете у ребенка понимание, что ты молодец, ты совсем справишься, это один паттерн поведения. Если вы закладываете в поведение ребенка понимание, что ты неудачник, ты все время делаешь неправильно, это плохо, это нельзя, не трогай, уйди отсюда, сядь сюда, ты поросенок там или еще что-то подобное, то вы закладываете иной паттерн поведения, и ребенок будет действовать в соответствии с тем, какой паттерн поведения вы в него заложили. Также эмоциональное состояние зависит от физической активности и развития ребенка. Если вы для малыша не организуете достаточно физической активности, достаточно свободы действий, то есть он должен постоянно лазить где-то, играть, прыгать, ему это важно и нужно выполнять каждый день разную физическую активность. Если вы это не организуете специальным образом, то ребенок просто не успевает выплеснуть свою энергию, и она будет выплескиваться в виде эмоций, которые просто накапливаются, и он не знает, как вот с ними справиться. Также на эмоциональную сферу сильно влияет уровень развития речи. То есть если у ребенка уже сформирована речь, то он может сказать, вы можете научить его говорить «мне плохо», «я не хочу», «не трогай», «нет» сказать как минимум. Если речевое развитие еще отстает, то есть его, или его еще нет, речи нет, то, соответственно, ребенок не знает, как по-другому выразить свое несогласие с чем-то. Он не может сказать «это мое, не трогай». Он начинает просто кричать, потому что по-другому выразить свое несогласие он не может. То есть, как видите, из всего вышесказанного мы понимаем, что влияние взрослого на развитие эмоциональной сферы ребенка крайне важно. И тут не столько важно даже сам принцип развития эмоций, сколько создание условий определенных для развития эмоционального состояния ребенка, эмоционального интеллекта. То есть, если условия не созданы, то есть нет режима, нет правильного сформированного поведения в отношении взрослый ребенок, то, соответственно, и дальше развивать эмоциональный интеллект будет крайне сложно, следовать следующим шагам, которые мы будем называть в следующих уроках. Поэтому важно выстроить режим, важно, чтобы у ребенка было достаточно физической активности, сна, питания и всего прочего, о чем мы уже сказали. И более подробно мы сейчас остановимся на том, как же сформировать границы, которые необходимо установить между вами и вашим малышом. И первое, что касается границ, это количество запретов. Запретов не должно быть слишком много, но и не должно быть слишком мало. То есть запреты должны касаться только тех сфер, где точно нельзя. То есть, например, это опасно. Не лезь в розетку, не беги через дорогу, держись всегда за руку. Всегда надо понимать, что нельзя постоянно говорить ребенку: не трогай, не лезь, нельзя, не делай этого. Если я вам сейчас скажу: не сиди, не стой, не смотри, не дыши, то вы вообще впадете в ступор. А что делать, да? Вот что делать тогда? Если вы задаете ребенку задачу, говорите: делай вот это, займись вот этим. То есть вовлекаете его даже в какую-то игру, и хорошо, если вы сделаете это еще и интересно. Давай поиграем вот в такое. И все. То есть вы отвлекли ребенка от какого-то нельзя, от какого-то, что он хотел сделать, не надо, то тогда совершенно другая модель поведения. Но есть моменты, когда надо сказать четко: нет, нельзя. Это как раз те моменты, где вам необходимо выстроить границу. Границы, которые нельзя нарушать ни при каких условиях. И второй момент. Нельзя, значит нельзя. Нельзя всегда, без исключения. Даже если ты сейчас закатил истерику, даже если ты топаешь ногами и бьешься головой, нельзя.
это брать. Нельзя это делать, это всегда нельзя при любых обстоятельствах. Если оно как бы нельзя, но вот если ты сейчас так сильно заорал, вот так вот все мне плохо, я уже не могу этого слышать, это выдержать, твои эмоции. Ну ладно, можно, возьми, то значит можно. Ребенок понимает, что значит можно прогнуть вас и всегда добиться своего. И вот здесь как раз ваша жесткая граница. Нельзя, значит нельзя. Третий пункт. Вам необходимо договориться вместе с супругом о том, что в вашей семье нельзя. Если у вас сегодня мама сказала конфетку до еды нельзя, а папа сказал, ну если ты устроил истерику, ну или мне просто хочется сегодня тебя побаловать, можно, или бабушка, или дедушка, то это никуда не годится. То есть внутри вашей семьи, кто у вас в доме живет, вы должны договориться. То есть если вы живете с бабушкой и дедушкой, то вы с ними должны договориться, что нельзя у вас конфеты до еды. Договоритесь о любых пунктах, которые касаются вашей семьи, что у вас нельзя, а что у вас можно. И эти правила должны быть непреклонными, неукоснительными всегда, без исключений. И четвертое. Устанавливайте границы спокойным тоном. Интонация всегда важна. То есть вы не кричите на ребенка, вы не говорите громко, вы не пытаетесь там надавить на него, вы просто спокойно, ровным голосом говорите «нельзя», «нет». И объясняйте почему. Нельзя, потому что через дорогу бежать опасно. Держи меня за руку. Вы задаете поведение, которое правильно делать. Нельзя брать ножи, потому что, опять же, опасно, ты можешь порезаться. Нельзя кушать конфеты до еды, потому что будет болеть живот потом. То есть ребенку важно объяснять, почему нельзя. Это крайне важно, потому что ребенок все-таки разумное существо, и вы можете всегда с ним договариваться и объяснять причину того или иного отказа. Но для этого вам самим необходимо определиться, почему же то или иное действие нельзя. И обязательно, 5-й пункт, не ссылайтесь на общественное мнение. То есть не закладывайте в ребенка понимание, что это нельзя, потому что та тетя на тебя плохо посмотрит и вот подумает о тебе что-то плохое. Если вы такое закладываете, то вы понимаете, что как следствие ребенок у вас станет зависимым от общественного мнения. Нельзя у вас должно быть по другим причинам заложено, и вам надо с этим поделиться обязательно. Но ни в коем случае не ссылаться на общественное мнение и ни в коем случае не сравнивать ребенка там с кем-то еще нельзя, потому что Вася так не делает. Что же делать, когда вы говорите нельзя, а ребенок потом начинает закатывать истерику? Ну как? Ну нет, я хочу, и топать ногами, кричать, реветь и всячески вас уговаривать, чтобы вы все-таки согласились на то, чтобы дать ему то, чего он так сильно желает. Дело в том, что когда ребенок слышит отказ, слышит нет в свой адрес, он начинает реветь, и это хорошо, что он проревется, пускай он проревется через вот эти слезы тщетности, во-первых, выйдут все гормоны стресса, то есть он просто переживет эти эмоции, здесь важно помочь ему правильно пережить эти эмоции, правильно с ними справиться, но когда он переживет эти эмоции, у него выйдут гормоны стресса, он поймет, что хорошо, ну ладно, то есть с этой ситуацией я справиться никак не могу, ну вообще никак. И ребенок все равно понимает, что надо к этому как-то адаптироваться. Он в любом случае будет адаптироваться к той ситуации, к тем условиям, в которых он сейчас находится. А за самой адаптацией уже дальше следует игра, уже дальше следует творчество. То есть, когда ребенок адаптировался к новым условиям, он забывает, привыкает к этим условиям и забывает о том, что там была какая-то негативная ситуация, он просто идет и живет дальше, вот с тем уже, что есть. Он может снова пытаться проверить эту границу, снова попытаться достичь желаемого, добиться какой-то конфеткой до еды или еще чего-то. Но если вы всегда жестко отказываете, то он эту границу перестанет проверять, и вам станет просто спокойнее жить. А ребенку тоже будет спокойнее, то есть за счет того, что он понял, что все, эта граница точно проверена, она точно явно понятная, жесткая граница выстроена, и поэтому он просто пойдет заниматься дальше другими делами. Играть, творить, совершать свои открытия следующие и уже не будет больше соприкасаться с этой ситуацией. Если же границы постоянно размыты, то у ребенка появляется стрессовое состояние. То есть он не понимает, чего ожидать от своих родителей в следующую минуту.
Сегодня ему сказали да, завтра ему сказали нет. Ага, интересно, а что же будет послезавтра? И ребенок постоянно находится в состоянии проверки, что там вообще получится. То есть он снова и снова закатывает истерики, вы снова и снова под них прогибаетесь, он снова и снова прощупывает эти границы. И на самом деле здесь получается очень стрессовая ситуация для ребенка. И хорошо, если вы не будете ее создавать вот таким образом. Кроме того, часто бывает так, что ребенок в одной ситуации ведет себя спокойно. То есть, например, у одной моей ученицы ребенок ходил в детский сад и вел себя там прекрасно. То есть это был самый спокойный и смышленый малыш, который занимается, играет со всеми детьми и вроде бы идеальный ребенок. Но приходя домой, у него начинаются истерики, капризы, слезы. Казалось бы, что вообще происходит, почему оно так? Все просто. Ребенок просто в обществе, он себя чувствует некомфортно, не как дома. И он не выплескивает там свои эмоции, а прячет их внутри. Когда же он оттуда выходит и приходит домой, где ему комфортно, где ему уютно, ему хорошо, там он понимает, что здесь он свободен, здесь его никто не напрягает, здесь его никто не осуждает, и он здесь может выплеснуть свои эмоции и проявить себя, ну, в том, какой он есть на самом деле, не накладывать на себя маску. Даже маленькие дети в этом состоянии находятся, в состоянии наложения такой маски определенной на себя, то есть они сдерживают себя, сдерживают, и потом раз, и дома все это выплескивается, потому что где-то все равно это выплеснуть надо. Хорошо, если дома будут принимать его таким, какой он есть, принимать его эмоции, и учить с ними справляться, и учить их переживать, не сдерживать их, не прятать, не блокировать, не ругать его за эти эмоции. Потому что в обратной ситуации, если дома его не принимают таким, какой он есть, если постоянно его эмоции блокируют, постоянно его ругают, наказывают, там, ставят в угол, то тогда он понимает, что здесь меня не примут, здесь меня не поймут, и я пойду найду себе другое общество, там, где меня будут понимать. И чаще всего это уже вылезает в более взрослом возрасте, то есть ближе к подростковому возрасту, где ребенок уже окончательно осознает, что здесь меня не принимают, и он уходит из семьи в то общество, где его могут понять, и потом, ну, выявляются проблемы. Почему мой ребенок такой скрытный, почему он мне ничего не рассказывает, он все время там со своими друзьями, и там сплошные проблемы вылезают как следствие. Все это следствие того, что накопилось вот с самого-самого раннего детства. И роль взрослого как раз-таки в том, чтобы помочь ребенку справиться с тем состоянием, которое он не может пережить самостоятельно. Принять его таким, какой он есть, показать, что я люблю тебя любым, в любом состоянии. И помочь ему выйти из этого состояния, научить его с этим справляться. Это роль каждого родителя, каждого взрослого. И ниже под этим уроком, как всегда, мы даем вам домашнее задание. В этом уроке мы предлагаем заполнить в рабочей тетради таблицу, в которой вы напишите дату сегодняшнюю, если сегодня вы начнете ее заполнять, либо завтрашнюю, но постарайтесь ее начать заполнять уже в ближайшие дни, и ту стрессовую ситуацию, которая случилась у вашего ребенка. То есть что у вас случилось в непосредственно настоящий момент, а рядом напишите, какие эмоции испытывал в это время ваш ребенок. Постарайтесь написать их как можно более ясно. Посмотрите список эмоций, если необходимо. И напишите, какие эмоции в это время испытывали вы сами. И до встречи на следующем уроке. Пока-пока.